А у вас утро доброе сегодня? Никто ночью не мешал? Никто по духу не храпел? Если все-таки кто-то подхрапывал вам и симфонию вот эту, да, мелодично вам в ушко заливал, то можете не переключаться, информация будет очень полезна. Ирина Арагинени, врач-невролог, сомнолог, кандидат медицинских наук, член Российского общества сомнологов у нас в гостях. И мы как раз поговорим на тему храпа. Как Доброе утро. Что же делать, как же быть? А нужно ли что-то делать? Всегда ли храп – это уже признак или диагноз? Болезнь. Нет, какая-то. не всегда. Есть храп осложненный, есть храп неосложненный. Если это не осложненный храп, это больше эстетическая проблема, мешает спать окружающим, но для здоровья не очень опасен. Но А в чем разница? Разница в том, что если это храп неосложненный, то он связан с тем, что вибрирует мягкое небо, маленький язычок на небе, который находится, и при вдохе, при выдохе вот эти вибрации дают звук. Сам пациент, сам человек, как правило, это не слышит только окружающие люди, его начинают будить, то есть в итоге все равно он плохо спит, потому что его будят, да? А храп, который как медицинская проблема, он связан с расслаблением мышц именно гортани. И вот там есть вероятность того, что в это время может до такой степени расслабиться мышцы гортани, что стеночки слипаются и резко падает кислород в крови. И вот это падение кислорода уже опасно. А как понять, да, как разделить? Записать аудио ночью, пока спит. Ну, так и делают, да, на самом деле, родственники пациента, которые приходят. Но по звуку, конечно, мы не очень можем определить. Но первые признаки того, что у человека есть медицинская проблема, это когда его не просто будет, да, а когда родственники начинают пугаться того, что человек как будто бы не дышит. И это на самом деле слышно, да, то есть громкий храп, потом замирание, какое-то время нет абсолютно никакого дыхания, и потом опять громкое всхрапывание. Вот это один из первых признаков. И второе, очень важно, то, что сам человек замечает, это выраженная сонливость днем. То есть человек не высыпается, поскольку кислорода не хватает. И он говорит о том, что я засыпаю везде, где бы я ни сел, вот на собраниях, где-то на совещаниях, в машине. Очень страшно, самое страшное, что человек, сидя за рулем, может уснуть. То есть выраженная сонливость, вот этот громкий храп, прерывистый храп с прерыванием дыхания, головные боли могут быть с утра, и человек просыпается разбитый и как будто не отдохнувший. Если человек сам не испытывает дискомфорта, нет у него как раз вот этой сонливости в течение дня, близкие вроде бы как тоже привыкли, это может быть частью нормы. Ну, храпит и пускай храпит. И можно не выяснять, почему. Или всегда надо выяснить? Если все-таки храп есть, лучше выяснить, потому что мы не знаем на самом деле. Мы не можем померить количество кислорода в крови без приборов, да, особых. Хотя сейчас есть разные гаджеты, есть браслеты, есть кольца, да, которые могут нам примерно скрининг такой провести и сказать, что да, кислорода недостаточно. Но все равно, конечно, чтобы поставить диагноз, нужно медицинское оборудование. А у меня, знаете, я когда слышу сильный-сильный храп у людей, мне кажется, что когда-нибудь у человека просто язык туда завалится, и из-за вот этого храпа можно и задохнуться. Это Конечно, действительно да. так или Но миф? это так и есть, потому что не язык, да, запрокидывание языка, конечно, может быть, но это в большей степени, когда есть патология, челюстная патология, когда неправильный прикус, тогда тоже может быть храп из-за падения языка. Но вот здесь-то опасно тем, что происходит не просто прекращается дыхание, оно прерывается, да, и через какое-то время опять начинает человек дышать, но этого может быть очень много. То есть у меня есть, я так называю, рекордсмены-храпуны, у которых до 500 остановок дыхания за ночь. Представляете? Ничего То есть себе. это на аппаратуре видно. Да, и когда я показываю человеку, как он спал, то есть у него дыхание, потом прерывается дыхание, такая изолиния, а потом, да, апноэ, а потом опять начинается дыхание. Это на какой промежуток времени? И может быть и от 15 до 20 секунд даже до минуты иногда. И вот таких промежутков может быть и 300, 400, и 500. Ничего себе. Да, то есть Чем лечится храп? Лечится он вообще? Да, есть, конечно, лечение храпа, смотря какой храп. Если это эстетическая проблема, то лор-хирурги делают насечки на мягком небе, мягкое небо чуть подтягивается вверх, и вот эта вибрация прекращается. Но опять же, это можно не лечить, если это эстетическая проблема, это выбор самого человека. Или Если- его семьи. Да. Да, если это храп уже, конечно, как диагноз, то и есть осложнения храпа, то есть есть остановки, то есть специальные тренажеры, которые я назначаю на ночь. То есть человек спит с такой масочки в этом тренажере, и тренажер заставляет мышцы гортани работать. То есть нет вот этого расслабления мышц. Это так же, как в спортзале. Мы ходим, качаем бицепсы, да? Бицепсы есть.
Поэтому вот здесь то же самое. В завершении нашего разговора, в моменте можно как-то человеку помочь, если вот он лежит, Ударить. храпит, рядом кто-то очень хочет уснуть, перевернуть на бок, потормошить или Самое наоборот не главное, трогать? не зажимать ему рот, да, потому что сейчас есть... Как бы не хотелось. Да, да. Есть такая сейчас очень модная, в интернете есть такая методика. Скотчем Да, заклеивать. это очень Ой, опасно. ужас. Конечно, потому что здесь может закончиться все печально. Конечно, лучше потихонечку разбудить, перевернуть, ну и, конечно, отправить к врачу, безусловно. Да, если вы или ваша семья все-таки страдает от этих мелодий, все же обратитесь к специалисту, чтобы точно выявить, храп это эстетический, да, или все-таки это какая-то серьезная болезнь, и вам обязательно помогут. Не пускайте все на самотек. Ирина Рогинени, врач-невролог-сомнолог, кандидат медицинских наук, член Российского общества сомнологов, была у нас в гостях и все подробно нам рассказала. Аж захрапеть захотелось маленько. Просто хотя бы поспать, может, даже. Да. Спасибо большое. Пожалуйста.